Слава Господу. Давайте будем молиться. Давайте преклоним нашу голову. Господь, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя за сегодня. Благословим Тебя за Твое Слово. Господь, я благодарю Тебя, Господь, что Ты в этом зале. Просим прощения, что не могли войти в второй час поклонения. Но мы уже отдали Тебе славу в начале. И мы знаем, что Ты уже принял нашу славу и поклонение, Господь. Поэтому я прошу, чтобы Ты простерял свою руку сейчас и прикоснулся ко всем присутствующим здесь, чтобы Ты явил Твое благо нам во имя Иисуса. Я запрещаю всякие дела дьявола, я разрушаю всякие угнетения, всякие депрессии, я разрушаю всякие болезни, я повелеваю всяким делам дьяволам прекратиться, уйти и убраться прочь и вон отсюда во имя Иисуса. Я молю, чтобы Божья благодать и слава, благоволение Господне пошила на каждого. Господь, спасибо, что Ты это делаешь. И Господь, сейчас мы хотим слышать Твое Слово. Наполни наши уста, наполни мои уста, проговори через меня, скажи Твою волю и дай нам быть делателями Твоего Слова во имя Иисуса. И весь народ сказал Аминь. Откройте, пожалуйста, вместе со мной вторая книга Паралипоменон. Вторая Паралипоменон, 29 глава, 31 стих. Паралипоменон, вторая Паралипоменон, 29 глава, 31 стих. Я проповедую сегодня на теме таинство благодатственного приношения. Таинство благодатственного приношения. Слово таинство всем понятно, нет? Да или нет? Это русское слово, но не очень популярное в народе. Таинство благодатственного приношения. 31 стих я читаю. И продолжал Езекия и сказал: теперь вы посвятили себя Господу, приступайте и приносите жертвы и благодарственные приношения в дом Господень. И понесло все собрание жертвы и благодарственные приношения, и всякий, кто расположен был сердцем, все сожжения. Так, таинство благодарственного приношения. Еще раз прочту этот стих. И продолжал Езекия и сказал: теперь вы посвятили себя Господу. Как мы с вами уже посвятили себя Господу. Кто посвящен Господу, кто уже себя посвятил Господу, что Господь, я буду служить Тебе, служить. Аминь. Аминь. Теперь говорится: приступайте и приносите жертвы и благодарственные приношения в дом Господень. И понесло все собрание жертвы и благодарственные приношения, и всякий, кто расположен был сердцем, все сожжение. Таинство – это есть таинство, которое мы видели в Новом Завете. Конечно, мы не живем по закону, даже по закону Ветхого Завета. Аминь. Мы живем по благодати. Но есть некоторые вещи, которые мы видим в Ветхом Завете, которые будут полезны нам, даже в Новом Завете. Которые, как всякий раз, когда вы читаете Ветхий Завет, если это событие повторяется где-то или цитируется в Новом Завете, это значит, это еще относится и к нам сегодня. Вы поняли меня, да? То есть, вот это, о чем мы говорим сегодня. Речь идет об этом и в Новом Завете. Поэтому, как таинство благодарственного приношения, оно актуально сегодня, как и было тогда, во время ветхозаветного времени. Аминь. Жертва, таинство благодатственного приношения. Это есть жертва, которую люди приносили,
когда они хотят или очень ожидают что-то от Бога, какой-то благодати, какое-то излияние чуда, какой-то прорыв от Господа. Или наоборот, то, что люди приносят, жертвы, которые люди приносят Богу, в знак благодарности Богу за то, что Он уже сделал. Вот как мы с вами приходим каждое воскресенье, мы свидетельствуем о том, что Бог делает для нас, правда, да? Вот. Но в Ветхом Завете, кроме такого свидетельства, люди еще приносили жертвы вместе со своими свидетельствами. Вы поняли меня, да? Люди приносят жертвы, что Господь, допустим, сейчас Господь хочет исцелить глаз у кого-то. Правый глаз. Как будто у вас обнаруживается катаракт или что-то подобное. На катаракта, правый глаз. Если это вы положите руку, я повелеваю, чтобы этот катаракт исчез, именем Иисуса будете исцелены. Допустим, человек исцелился от катаракта. Как люди делали в Ветхом Завете? Люди приготавливали то, что называли благодарственное приношение. Или, благодарственное, жертву. И они приносили и приходили к Господу, что Господь, я был слепым. Или у меня была такая проблема. И ты исцелил меня. И они свидетельствуют на всю церковь. И вся церковь музыкантами и певцами начнут благодарить Господа. И славить Его за это чудо. И этот человек ставит эту жертву перед Богом. Говорит, спасибо тебе, Господь. Это есть несколько причин для этого. Во-первых, чтобы чудо чтобы эта проблема не повторялась в его жизни. Во-вторых, чтобы усовершенствовать это чудо. В-третьих, чтобы иметь покой после этого чуда. И многие другие. Я еще буду повторять их. Аминь. Допустим, сегодня у нас был ребенок. Как это? Где они? Ушли? Которые больной. Они говорят, вот они сидят. Вот. И Бог, дьявол им сказал, как кто сказал, цыгане, говорят, что ты не выйдешь замуж никогда, и у тебя никогда не будет ребенок. Но она покаялась. Попала в церковь, Бог ей дал мужа здесь в церкви, она вышла замуж. Первое пророчество ада не сбылось. Во-вторых, она еще и забеременела. Это чудо Божие. Но теперь врачи предсказали какие-то диагнозы. Неправильные. Может быть, неправильные. Но диагнозы ужасающие об этом ребенке. Поэтому я им сказал, чтобы они подождали. Как будто это проповедь для вас. Серьезно. Я же не знал, что у вас такая ситуация. Я не знал, что они принесут сегодня ребенка. Но когда они это говорили, я сказал, нет, вам нельзя идти. Пускай возьмите ребенка, сидите. Потому что эта проповедь как раз для вас. Допустим, у них уже одно чудо совершилось. И они еще нуждаются в усовершенствовании этого чуда. И они говорят, мы принесли этого ребенка Богу, как благодарение за то, что Он сделал для нас. И мы еще ждем больше от Него чуда. Как вы думаете, Богу было бы приятно, если бы они приносили какую-то жертву вместе с этим ребенком? Не поняли. И поэтому я еще слышал ваш ответ, если вы поняли. Богу было бы приятно. Вы думаете так? Конечно, это то, что Анна делала. Вы помните, в прошлое воскресенье нас в дворце спорта я это рассказывал, что Анна делала. Давайте посмотрим, что Анна делала. Она была, бесплодная женщина. Первое послание Царств, первая книга Царств, первая глава. Она была бесплодная, но Бог посетил ее. Почему-то Бог мне говорил это, проповедовать сегодня эту тему. Кому-то это нужно будет. Первое послание, первая книга Царств. И Бог дал ей ребенка. И давайте будем читать 24 стиха, первая глава, первая книга Царств. Когда же вскормила его, этого ребенка, Анна пошла с ним в Силом, это в Дом Божий, в церковь. Взяв 3 тельца, это ей жертва. Аминь.
Она взяла что? 3 тельца и 1 ефу муки, и мех вина, и пришла в дом Господа в Силом, отрок же был еще дитя, и закололи тельца, и привела отрока к Илию, и сказала: «О, Господи мой, да живет душа твоя, Господи мой, я та самая женщина, которая здесь при тебе стояла и молилась Господу. О сем дитяти молилась я, и исполнил мне Господь прощение мое, чего просила у него, и я отдаю его Господу на все жизни его служи Господу и поклонилась сам Господу». Видите, что она делала? Она принесла не только этого ребенка, она еще принесла тельцу, уфу, я не знаю, что это такое. Это, короче, жертву, как благодарности за то, что я была бесплодная. Я молилась здесь в отчаянии. Ты услышал мою молитву. Вот мое свидетельство. И вот мою жертву. Почему она принесла эту жертву? Для Божьего чуда. Для усовершенствования полученного. Она могла бы просто прийти в церковь и сказать: «Господь, я благодарю тебя», и свидетельствовать, которое хорошо тоже, это неплохо, потому что мы побеждаем дьявола, кровью агнца и словом нашего свидетельства. Но если вы хотите усовершенствовать того, что Бог начинает делать, вы приносите жертву благодарения. Допустим, когда у нас родился ребенок, до того, как у нас родился ребенок, мы это не говорили, но мы просто почувствовали это делать. Если честно, просто как благодарность Богу. Но я не знал тогда, в прошлом году еще, я не знал, что Бог это требует. Не обязательно, но желательно. Потом я покажу, что эти жертвы приносили даже в Ветхом Завете не обязательно. Не обязательно. Только кто хочет усовершенствовать того, что он уже имеет. Вот, что у нас было? У нас врачи поставили диагноз, который практически оставляет нас без ребенка. Детская матка, кисты, в эмбрионе и так далее. Хорошо, мы молились Богу, потому что мы верующие. Бог услышал наши молитвы и дал нам забеременеть. Мы имели ребенка, Фареса. И когда мы родили Фареса, у нас было деньги, $500, по-моему. Мы сказали: вот эти деньги, которые у нас дома, мы хотим принести, мы никому не говорили, мы не проповедовали об этом. Просто мы хотим принести жертву Богу, благодарность, что это Бог дал нам это чудо. И в это время мы молились Богу: Господь, ты сделал первое чудо. Мы вообще хотим не одного ребенка, но 3 ребенка, детей. И поэтому мы приносили тебе Фареса, как то первое чудо, которое ты уже сделал. Но вот жертву благодарности, которую мы имеем, мы принесли тоже это тебе. И мы еще верим, что ты усовершенствуешь это чудо. В настоящее время мы ждем второго. Я приехал с поста, и моя жена мне говорит, что мне так плохо, я не могу стать по ночам. Что случилось? Я уже был в курсе. Я говорю: все, я уже приехал. Не будет плохо больше. Дьявол лжет. Не будет плохо больше. Когда я дома, дьявол держит 10 километров дальше. Бог верен. Это маленький срок. Но, это есть верность Бога. Когда он родится, мы еще придем, принесем еще большую жертву. Бог даст нам возможность. А что мы говорим? И когда Анна это сделала, допустим, то есть вас в курсе, что чем Бог ответил на ее жертву? Кто в курсе? Бог дал ей дополнительно 5 детей. 5 дополнительных детей. Она даже не ожидала, она даже не хотела больше. Она даже не молилась за больше детей. Но потому что благодарственное сердце всегда касается, или как мы говорим, Божьему сердцу. Как мы говорим? Можно так сказать? Благодарное сердце касается Божьего сердца.
Божье сердце всегда тронут от благодарности. Вы слышите меня? Вот почему мы славим Его, мы прославляем Его, мы хвалим, мы поклоняемся. И вы знаете, что Бог мне положил на сердце? Это вам будет интересно. Я хочу ввести в нашу церковь эту традицию, чтобы после какого-то чуда, которое Бог сделал для вас, может быть, Он исцелил вас, или Он дал вас ребенка, как у нас, или Он дал вам мужа, или жену, или свадьбу, чтобы мы устраивали благодарственные приношения Богу. То есть, чтобы мы это делали не просто тайно от себя, чтобы мы это делали с благословениями. Потому что когда Анна принесла эти жертвы, это ели, то есть пророк, священник, благослови ее. За то, что ты это принесла, пускай Бог еще больше сделает на тебе. Аминь. Я бы хотел, чтобы, вот как сегодня люди стояли здесь, со своими детьми, чтобы таким образом каждое служение теперь, люди с благодарностью Богу, с чудесами, всегда стояли со своими чудами, что они хотят, со своими жертвами. Что, Господь, я благодарю Тебя, Господь, за то, что Ты это сделал для меня. Вот я Тебя принес жертву. И, Господь, я жду Тебя больше. И церковь, я как священник, я как пастор провозглашаю еще Божьего благословения. За то, что Бог мне ложит на сердце. И мы это будем делать с прославлением, торжеством. Так что прославление вам придется оставаться на месте еще долго. После каждого свидетельства тоже. Конечно, свидетельство тоже будет свидетельство. Но кроме свидетельства, или во время свидетельства, или плюс свидетельства, мы будем приносить эти жертвы Богу. Благодарственные. Вы понимаете, что я говорю? Так. Но Бог вам откроет. Бог вам откроет. Я хочу, чтобы люди теперь жили в постоянных Божьих чудесах. Каждый день, день ото дня. Постоянно не прекращающийся поток Божьих чудес. Это есть то уровень, куда нас Господь выводит. Это есть то измерение, куда нас Господь выводит. Потому что если любой человек, кто благодарен Богу за малое, получит больше. Вы не поняли? Допустим, если ваш ребенок получил от вас подарок, и после того вернется вечером перед сном к вам, и говорит: мама или папа, ты утром мне дал на кармане деньги, или ты мне дал что-то. Ты знаешь, я так благодарен тебе, мама или папа, я так рад. Спасибо, что ты у меня такой, ты лучшая мама на свете, я тебя люблю. Чье сердце порадуется после такого? Братья и сестры, Бог, Он не есть бесчувственный Бог. Когда мы благодарны Ему за малое, что Он сделал для нас, Он реагирует, Его сердце реагирует. Его сердце реагирует тем, чтобы дать больше. Его сердце реагирует тем, чтобы еще явить Божью славу. Его сердце реагирует, что это мой сын с объятием. Братья и сестры, это есть то, как нужно пребывать в непрекращающем потоке Божьих чудес. Непрекращающий поток Божьих чудес. По-моему, я думал, я уже это написал у себя в дневнике. Я не знал, сказал Бог: принцесса, тебе я говорил или нет? Короче, если я не говорил, то запиши тоже. Бог положил на сердце. Вы знаете, у нас была неделю. Мы молились, постились, да? И Бог мне положил такое на сердце. Послушайте. Чтобы у каждого человека в церкви была тетрадка. Вы слышите меня? Чтобы у каждого человека в церкви была тетрадка. Тетрадь. Где он будет, кроме конспекты проповеди, где он будет еще писать свои проблемы или же вернее ответы на проблемы. Когда эти проблемы возникли, писать его и помолиться об этом. И после того, как Бог уже сделал это чудо, после того, как Бог уже ответит, тут же и писать ответы. И сохранить память о Божьих чудесах. Это библейский, я вам скажу. Кто знает, что это библейский?
Это библейский. Сохранить память о Божьей чудеса. И за каждый из этих память, за каждый из этих чудес принести Божье жертвоприношение, то есть, благодарственная жертва. Принести благодарственную жертву, благодарение Господу за каждое чудо. Это есть таким образом, как мы можем пробивать состояние Божьей благословения всегда. Когда мы не забудем, потому что оно записано, и будем вспоминать, что всегда мне надо Богу благодарить за это. Аминь. Запомните, что я сказал, что это не обязательно. Но кто хочет совершенствовать свое Божье движение в его жизни, и тоже пробивать потоки Божьих чудес, это делает, чтобы продолжать радовать сердце Отца. Радовать сердце Отца. Возгревать сердце Отца. Возгревать сердце Отца. И расположить его постоянно и непрестанно к тебе. Аминь. Скажи кому-нибудь, добро пожаловать, Божий поток, не прекращающийся чудес. Откроем, пожалуйста, книгу Левита. Левит, 22 глава. Левит, 22 глава, 29 стих. Левит, 22 глава. Кто-нибудь понимает, о чем я проповедую сегодня? Вы помните, когда мы были на ночной, там и на стадионе вчера, прошлое воскресенье? Я свидетельствовал об одной женщине, которая принесла очень, для меня очень, я знаю, что это сестра в церкви. Я не хочу унижать вас, я не хочу унижать или умолять вашу жертву. Но это для меня коснуло мое сердце. Она принесла такие сирошки, такие золото, которые я до сих пор не знаю, что нам делать с ними. То есть вещи, которые нам не нужны, в принципе. Но для нее, это дорогоценно для нее. Я даже не знаю, что нам делать. Но для нее это дорогоценно. И я отказывался. Я говорю, нет, зачем нам? Она говорит, я не вам принесла, я принесла Богу. Класс, да? Это класс. И вы знаете, я помолился одной молитвой, которая дает мне самому знать, что о чем она переживала пришло к концу. Больше не будет у нее повода переживания. Вы слышите, что я говорю? Что больше не будет, потому что она исполнила Слово Божие. Она исполнила Слово Божие. То есть, вы знаете, что это добровольные вещи, да? Вы в курсе? Но вещи, которые помогут нам во многом. Левит, 22 глава, 29-30 стих. Если приносить ты Господу жертву благодарения, видите, написано если. Братья и сестры, заметьте себе, когда говорится если, это значит не обязательно. Другое место говорится когда. Если бы это обязательно, написали бы, когда вы приносите. Но говорят, если, значит можно и нет. Как хочешь. Но если вы решите это делать, так, вы здесь, если приносите Господу жертву благодарения, то приносите ее так, чтобы она приобрела вам благоволение. Что она вам приобрест? Напишите еще это себе. Когда мы приносим Богу жертву благодарения, благодарственное приношение, мы ставим себе Божьим благоволением. Мы располагаем себе к Божьему благоволению. Мы принимаем, что такое благоволение? Это значит, Божье, но благодать всегда будет посчитать на вас. Это значит, его милость будет всегда, незаслуженная милость, всегда будет направляться к вам. Но принесите его, чтобы расставить вас Божье благоволение. Жертву благодарения – это для благоволения. Жертва благодарения – это для сверхъестественного благоволения, сверхъестественного вмешательства.
Жертву благодарения — это для сверхъестественного вмешательства в свои дела. Это невидимые, действия Бога, которые ты не сможешь объяснить. То есть Бог начнет так вмешиваться в твои события, в твоей жизни, что ты сам начинаешь сказать: Боже мой, за что? Люди начнут сказать, что тебя Бог любит больше всего. Люди начнут говорить, смотреть на тебя и ха-ха-ха, и удивляться, вернее, и гакнуть. Они начнут смотреть на тебя и гакнуть. Боже мой, они начнут говорить: неужели есть такие меры, такие измерения милости? Неужели такие измерения милости существуют? То есть непознанные Божьи благодати начинают открываться тебе. Невидимые двери начинают открываться. Незадуманные проекты начинают проявляться как с небес. Это необъяснимые чудеса начинают происходить. Это то, что мы называем Божье благоволение. Божье благоволение. Допустим, если у вас благоволение у человека, допустим, если у вас начальник, и у вас благоволение, но у этого начальника благоволение к вам, он всегда идет вам на уступку. Он всегда делает вам то, что вы даже не просили. Он дает вам, то есть, он идет вам навстречу. Представляете себе, что тогда будет, если у человека будет благоволение у Бога самого? Что тогда будет? Если человек, допустим, имеет благоволение к президенту, мы говорим, что, это человек имеет доступ, или как мы говорим. Да, доступ к высшей эшелоне власти, уважать его. Привилегия, как это? Что тогда будет, я спрашивал. Если теперь ты будешь иметь благоволение в ушах Бога. Поэтому я и говорю, что последствия — это непрекращающийся поток чудеса. Это значит, ты начинаешь жить посередине Божьего удивления. Посередине Божьего удивления. Ты смотришь сюда, Бог тебе сделал сюрприз. Ты смотришь сюда, Он делает тебе сюрприз. Ты смотришь назад, опять сюрприз. Благодаря благодарение. Благодаря благодарению. Я говорю, благодаря благодарению. Скажи: спасибо тебе, Господь. Видите, мы благодарим Господа словами, но мы говорим сейчас о жертву благодарения. Жертва благодарения. Когда я что-то жертвую, чтобы просто поблагодарить. Написано: всякий кто, если вы. Поэтому оно не обязательно. Только если вы хотите. Если вы приносите, то приносите на что-то. На Божье благоволение. На Божье благоволение. На Божье благоволение. Благоволение. Это потрясающее, невидимое Божье проявление. Чудный Бог. Вот то, что и говорится, что когда тьма покрывает народа, и мрак страну, мы будем знать, что делать. Вот вам тайны. Мы будем знать, что делать. Мы будем знать, какие кнопки нажать, чтобы свет продолжал быть над нами. Мы будем знать. Поэтому тьма и мрак не покрывают нас. Но. Мы знаем ответы. Мы знаем, что нужно делать, чтобы вступить в Божье измерение благости и благоволения. Мы знаем, что нам делать, чтобы течь в его потоке. Мы знаем, что нам делать, чтобы иметь непрерывное проявление Божьей милости. Мы знаем, как быть любимщиком у Творца. А когда ты любимец и любимщик у самого Творца, у тебя проблем нет. Проблем нет. Махабаху сукобохобория бахая. Киламаху сокобриендия. Аминь. Написано, что таинство Господа открыты только своим святым. Таинство Господне открыты своим святым. Поэтому я это назвал таинство благодарственного приношения. Это таинство.
которые открыты только святым в это последнее время. Потому что оно должно было открыто для их сияния. Оно должно было открыто для них, чтобы слава Господня была видна над ними, когда мрак над другими. Вы здесь? Чудный Бог. Это 29 стих мы читали. 30 стих. В тот же день должна съесть ее. Не оставляйте от нее до утра. Я Господь. Я Господь. Тот же день, когда вы приносите Богу жертву благодарения, тот же день нужно съесть. Нужно съесть ее и не оставлять до утра. Слушайте сюда. Внимательно должны слушать объяснение. Это значит, допустим, вы доверяетесь Господу, чтобы Он дал вам ребенка, как мы с Божей делали. У нас врачи поставили диагноз, невозможно, не будет. Хорошо. Но когда мы очень отчаяны перед Богом, мы приносим жертву, мы благодарим, мы молились, мы уже сделали все. И либо заранее, либо после, приносим жертву, либо после чуда, либо до чуда. Приносим эту жертву Богу и говорим: Господь, мы ожидаем это чудо от Тебя. Или мы ожидаем усовершенствование этого чуда от Тебя. И Господь, мы принесли Тебе. Написано, как только что вы принесли перед Богом, заследуйте за мной, как только что вы принесли эту жертву перед Богом, там вы должны съесть его. Это значит, как только что я открыл эту нужду перед Богом, как только что я принес эту проблему перед Богом, я должен понять и довериться Господу, что это дело мертвое, оно решено. Я отдал эту жертву Богу, как знак благодарения, это дело не должно вернуться ко мне. Это дело не должно остаться до второй день. Оно не должно остаться на третий день. То есть я не должен продолжать переживать об этом завтра. Как только что я оставил эту жертву Богу на алтаре, все, оно съедено Богом. Господь, это значит, что принял эту жертву. Я должен знать, что это дело закончено. Значит, все, решено. Я больше уже не имею права переживать, беспокоиться, или опять молиться, опять что-то делать. Ну, просите плакать завтра. Нет, оно съедено, все. Потому что когда люди приносят жертву Богу, если огонь Божий не сходит на эту жертву и поражает, и съедает эту жертву, что это обозначает? Кто знает? Конечно, принят. Но если уже принят твоя молитва, если уже принята молитва, если твоя жертва уже принята, зачем тогда тебе еще опять приходи завтра плакать-то? Ну чего тогда приходи завтра плакать? Чего завтра еще прийти домой завтра и устраивать себе вопль? Ни за что. Дело решено. Дело решено. Дело решено. Поэтому жертва благодарения это есть акт веры. Что я доверяю Господу, что как только я приношу эту жертву, чтобы не случилось после этого с моей женой, опять врачи говорят, что нет, не будет ничего невозможно. Я не обращал на это внимание. Я знал, что Бог принял мою жертву. Все. Я уже отдал Богу благодарение за это дело решено. Прямо сейчас Господь мне показывает подмышка левой руки у кого-то. Либо опухоль, или что-то такое, или такие у вас нарыв, или что-то там. Положите, пожалуйста, руку. Так, и поднимите вторую руку Господу. Так, будьте исцелены и здоровы во имя Иисуса Христа. Где это человек? Я не вижу. Да, так, я вижу. Будьте исцелены именем Иисуса. Есть другой человек, у кого тоже осложнение по-женски. Я думал, что у вас уже есть дети. Но вы не можете больше, что-то, а потом осложнения какие-то после рода, но вы не можете больше других рожать или что-то подобное. Положите тоже, Господь уже прикоснулся к вам. Кто это такой? Положите руку на себя. Я не вижу этого человека. Ага. Положите руку на себя. Именем Иисуса. Мы разрушаем эту проблему по-женски. Постанавливаем исцеление и здравие вам. Будьте освобождены и исцелены. А также там именем Иисуса под ножки я разрушаю эту проблему. Постанавливаю исцеление и освобождение. Во имя Иисуса Христа.
Мы благодарим Тебя, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь, именем Иисуса. Примите ваше чудо избавления во имя Иисуса. Братья и сестры, написано, Евангелие, откройте кто-нибудь, Евангелие от Марка 11:24. Когда всякий раз, когда вы стоите в молитве, вы уже приносите вашу нужду перед Богом. Где-то там Господь открывает ухо, левое ухо. Именем Иисуса я повелеваю это ухо открыться во имя Иисуса. Библия говорит, что если вы приносили уже жертву перед Богом, уже просили это у Бога, знайте, что Господь уже услышал вас. Не сомневайтесь, это именно о том, что говорится, когда говорится, что не кушайте это завтра. То есть, съедите все сегодня, поглотите это дело. Поглотите все, раз и навсегда. Бог услышал мою молитву. И в знак этого я уже ему принес жертву. Я ему принес жертву чего-то и того-то. Я ему... Что можно принести жертву? Допустим, в Ветхом Завете люди приносили тельца и так далее. Мы это не делаем сейчас. Жертва это просто то, что у меня есть. Для меня, для моей жизни. Но который я лишаю себя и даю на дело Божье. Просто потому что я от него жду что-то. Вы понимаете, да? То есть не обязательно что-то конкретное. Вы понимаете, да? Только то, что мое сердце дает возможность сделать. Написано, потому говорю вам, все, чего не будете просить в молитве, верьте, что получите, и будет вам. Верьте, что все, я уже принес жертву благодарения, это значит, это дело мертвое. Это дело сделано. Это окончательное, неповоротное дело. Так что, если вы хотите делать ваше чудо бесповоротным, утвержденным и усовершенным, и постановленным на небесах, приносите жертву благодарения. Эту проповедь, я чувствую, вам нужно будет подарить многим людям. Я чувствую, что эта проповедь, многие есть, кого нету здесь, на служении сегодня, но кому страшно нужна эта проповедь. Вы слушайте меня? Скажите им, пускай они покупают, потому что это решит много чего. Допустим, второй Паралипоменон, который мы читали, 29 глава, 31 стих, там царь Езекия, один из немногих добрых царей в Израиле. Мы видим, что он повелевает детям Израилевым приносить эту жертву Господу, и он сам принес жертву благодарения Господу после того, как Господь ему дал трону. То есть он получил должность, он получил повышение на работу. Получается, что даже за такие вещи можно приносить Богу жертвы. За это он благодарит Господа. И вы знаете, что случилось? У него начались проблемы потом, после нескольких лет. И благодаря тому, что его сердце было правильно перед Богом, он был единственный царь, кому Бог продлил жизнь сколько лет? На 15 лет. Он был единственный. Потому что когда он пошел к Господу, он говорит, Господь, я служил тебе хорошо. Я приносил тебе жертву благодарности. Я чистил твою жертву. Вот это была вторая причина, за что он приносил жертву. Он очистил Божьего храма. И за это тоже, после того, как он успешно это сделал, он приносил благодарность. Это самое Богу. Второй царь, допустим, который это делал, это царь Манасе, по-моему. Царь Манасе, который это тоже приносил еще это. Он был таким плохим человеком. Он был отвратительным царем. Это Манасе. И это вы можете читать второй Паралипоменон, 33 глава, 14-16 стихи. Но после того, как он был плохим царем, он даже не почитал Бога, но Бог его спас. После того, как Бог его спас, его и восстановил его достоинство и так далее, он приносил Богу эту жертву. И после того, как он приносил Богу жертву благодарения, он приносил некоторые вещи, Бог благословил его, что его конец его жизни было намного лучше, чем его начало. О чем это говорит нам? Кто пишет, напишите. Жертвы, допустим, это человек, это прообраз неспасенного человека, который мы с вами были неспасенными.
Мы жили в миру, мы грешили, мы творили все беззакония и так далее. Правильно, да? И когда Бог его спас, открыл ему глаза, то он, благодарив Бога, он осознал это, то, что Бог сделал для него. Он осознал свое спасение. И за это принес жертвы. И благодаря этой жертве написано, что его конец был настолько хороший, лучше было, чем его начало. Обычно, когда людям за 60 лет, они говорят, что уже тяжело жить. За 60 уже нет жизни. Но когда мы умеем ходить перед Богом, Он может делать так, чтобы наш конец будет сладче, чем нашего начала. Вот то есть, получается, что мы можем даже приносить жертву благодарственной Богу за наше спасение. Чтобы я не отпал от веры, чтобы я не отпал от благодати, чтобы моя жизнь была застрахована. То есть, мы можем принести жертву благодарения за спасение наших детей, за спасение наших родственников, нас самих, за наше будущее. То есть, благодарить Господа, что все. Я приносил тебе это благодарение, я уверен, что ты обеспечил мое будущее, что все застраховано тобой. Аминь. Может быть, вы хотите смотреть, как это в Новом Завете? Давайте откроем Евангелие от Луки. Иисус приложит нам такой пример. Евангелие от Луки, 17 глава. Евангелие от Луки, 17. Евангелие от Луки 17, с 11 стиха. С 11 стиха по 19. Идя в Иерусалим, он проходил между Самарией и Галилеей. И когда входил он в одно селение, встретили его 10 человек прокаженных, которые остановились вдали. И громким голосом говорили: Иисус, наставник, помилуй нас. Увидев их, он сказал им: пойдите, покажите священникам. И когда они шли, очистились. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом, прославляя Бога, и пал низ. И к ногам его, благодаря его. Видите, жертву благодарения. И это был самарянин. Тогда Иисус сказал: не 10 ли очистились, даже 9. Остальные 9 не знали тайны благодарения. Они не знали тайны благодарения. Давайте я вам покажу другое место, что касается жертвы непосредственно. Евангелие от Луки, 5 глава, 13-14 стихи. Евангелие от Луки, 5-13. Это про прокаженный. Ну, давайте с 12 стиха. С 12. Евангелие от Луки 5, 12 стиха. И когда Иисус был в одном городе, пришел человек весь в проказе, и, увидев Иисуса, пал низ, умоляя его и говоря: Господи, если хочешь, можешь меня очистить. Он простер руку, коснулся к нему и сказал: хочу, очистись. И тотчас проказа сошла с него. Вроде бы он уже исцелен, да? Вроде бы уже исцелен. Но здесь написано: и он повелел ему, Иисус повелел ему никому не сказывать, а пойти показаться священнику и принести чего? Принести чего? Принести чего? Принести жертву за очищение свое, как повелел Моисей во свидетельство им. Видите, здесь, допустим, жертву Иисус повелел принести, потому что он прокаженный. Прокаженным надо было это делать обязательно. Но жертвы благодарственные это не обязательно. Аминь? Вы понимаете разницу, да? Но жертва есть жертва для усовершенствования. Допустим, вот этот из 9, из 9, да? 9 их было. Из 10, вот один, который вернулся, написано, что когда они шли, они очистились, но руки еще были короткие, пожётые, то есть. Но когда тот вернулся, поблагодарить Господа, Иисус сказал ему: твоя вера что? Спасла тебя. То есть, теперь он вообще получил спасение. Он получил исцеление раньше, но он не знал о спасении. То есть, спасение, исцеление – это здоровое тело, но спасение – это здоровую душу вообще. Вы видите разницу, да? То есть, окончательное.
усовершенствования. Вы поняли меня? Благодарение для усовершенствования. Жертву благодарения. В чем была жертвенность этого прокаженного? Не написано там, что он приносил что-то. Но его жертвенность была в том, что он пришел и пал вниз в ноги Иисуса. Ведь если у тебя ничего нет, принеси такое поклонение, такое благодарение, чтобы твое сердце от тебя знало Богу, что да, этот человек положил себя на алтарь. Вы понимаете меня, да? И тогда Господь Иисус отвечает и реагирует. Видите, Иисус не говорил, хорошо, ты спасся, и 9, которые не вернулись, тоже спаслись. Не. Он имеет дело только с благодарственным ребенком. Бог имеет дело только с благодарным ребенком. Только тот, кто благодарен, тот может получить усовершенствование. Тот, кто благодарен, тот на того распространяется его благоволение. Только на того распространяется его благоволение. Только на того распространяется Божье благоволение. А не благодарный гуляй по миру. Гуляй. Опять прибежишь однажды. Опять прибежишь. Но что Иисус скажет тебе на этот раз, я уже не могу гарантировать. Аминь. Давайте я еще быстренько открою. Иеремия 33:11. Иеремия 33:11. Давайте я еще вам покажу это. Жертвы таинства благодарного приношения. Таинство благодарственного приношения. Я хочу, чтобы Бог дал нам такую мудрость, чтобы каждый имел свои тетрадки, чтобы никогда не забыл о Божьих чудесах. Потому что написано, что Бог вывел Израиля из Египта, являя для них чудеса и знамения, но потому что они забили о Его чудесах. Потому что они забили о Его чудесах. Он отдал их врагам ихним. Он отдал их в руки их врагов. Он отдал их в руки их врагов для стязания плоти. Он отдал их в руки врагов их для стязания плоти. Почему? Потому что они забили о чудесах Его. Это в Псалмах. Потому что они забили, Псалом 105, потому что они забили о чудесах Его, Бог отдал их стязание своим врагам. Братья и сестры, это опасное дело забивать. Поэтому, когда мы находим Божье Слово таким образом, поэтому я сказал, моя семья сегодняшнего дня заведем тетрадки. А все проблемы по одному мы вспомним, и какие чудеса Бог сделал для нас, как Он помог. Даже маленьком. Очень часто мы забываем, а потом говорим, само собой разрешилось. А когда мы молились, тогда казалось, что ничего невозможно. Но после молитвы само собой разрешилось. Потому что Бог вмешался. Поэтому мы не должны забывать Его. Люди, которые забывают о Его чудесах, отдаются руки врагов их для стязания. Не дай Бог. Так что я поощряю вас также. Заведите тетрадь и напишите там на обложке. Тетрадь благодарственного приношения. Тетрадь Божьих чудес, чтобы не забывать о Его благости и чудесах ко мне. И за каждого из них приносите благодарение Господу. Это потрясающее откровение, я вам скажу. Это потрясающая истина, которая позволяет нам пробиваться и продержаться в Божьем потоке чудес. Аминь. Конечно, самое первое чудо это то, что мы спаслись. Но Иеремия, откройте, пожалуйста, 33:11. Опять будет слышен голос радости и голос веселья, голос жениха и голос невесты, голос говорящий. Славьте Господа Саваофа, ибо благ Господь, ибо вовек милость Его, и голос приносящих
Жертву благодарения. Вы не заметили, что я видел там? И голос приносящих жертву благодарения в доме Господне. Ибо я возвращу пленных этой земли. Прежнее состояние. Восстановление. Восстановление. Божественное восстановление. Он говорит, что будет слышен голос приносящий жертву в дом Господень. Невозможно, чтобы ты приносил жертву благодарения в дом Господень, чтобы твое свидетельство не было слышно. Чтобы голос радости из тебя не вышло. Не вышел голос радости. Невозможно, потому что будет голос радости на улице. Будет голос радости. То есть приносящие жертвы благодарения всегда будут наполнены радостными известиями. Это великолепное откровение. Это великолепное откровение. Будет слышен голос, вот так слышен голос на улице, и в это самое, площадя, слышно голос невесты и жениха. Новобрачные, или как мы говорим, новожены, как они радуются. И Библия здесь сравнивает радость, приносящую жертву, с радостью молодоженных. Он сравнивает радость, голос радости, приносящий жертву благодарности с радостью молодоженных. Это потрясающее чудо. Это значит, по-любому Бог даст тебе такую радость, такое исполнение, такое обетование исполнит. Ну что? Ты будешь такой счастливый, как будто ты только что вышла замуж. Потому что Бог исполняет твое желание. Ты будешь такой счастливый, как будто ты только что женился. Потому что Господь исполняет желание твоего сердца. Будет слышен голос, приносящий благодарение. Будет слышен голос. Невозможно, чтобы не было слышно. Потрясающее откровение. Потрясающее откровение. Буду танцы, ибо я восстановлю на этой земле, я восстановлю вас в прежнее состояние. Я восстановлю вас в прежнее состояние. Прежнее состояние. Слушайте сюда. Твое состояние не всегда будет такое. Может быть, угнетающее или подавляющее или несостоятельности. Вещи изменятся. Вещи изменятся. Я говорю, вещи изменятся. Вещи изменятся. Господь есть тот, который меняет состояние и восстанавливает прежнее состояние. Вещи изменятся. Вещи изменятся. И одно из вещей, которые изменят события, это когда мы откроем наше сердце для благодарения. И начнем приносить это Господу, чтобы удовлетворить и впечатлять его. Давайте склоним нашу голову, будем молиться. Господь, все. Я даю тебе слово, что я буду благодарен сегодняшнего дня. Буду благодарен. За спасение буду благодарен. За все, что ты делаешь для меня, буду благодарен. Псалом 115. Я хочу помолиться за нас сейчас после этого слова. 115 Псалом. В это время, пожалуйста, наставники, станьте, пожалуйста, за каждым человеком. Мы ждем больше наставников. Возьмите свою Библию, станьте за людьми. Это ничего страшного. Возьмите свою Библию, пройдите, стать за людьми. 115 Псалом. 7 и 8 стихи. 7 и 8 стихи. Я хочу помолиться за нас. Мы еще не закончили. У нас еще есть 6 минут до 5, так что 7 и 8 минут, 7 и 8 стихи. Вы нашли? 115. О Господи, я раб Твой, Давид говорит, я раб Твой и сын раби Твоей. Ты разрешил узы мои, Тебе принесу жертву хвалы, и имя Господне призову.
Что он принесет? Что? Видите, он говорит в 7 стихе, почему? Потому что ты разрешил его узы мои. Если Бог сделал какое-то чудо для тебя, это есть в то время как раз возможность, почему нужно принести жертву хвалы и благодарения Господу. Вы слушаете меня, да? За чудо наше мы должны свидетельствовать. И но кроме свидетельства, мы можем сначала прийти свидетельствовать, но кроме этого мы можем подготовиться еще после свидетельства. Свидетельство все равно должно быть, но после этого мы можем подготовить себя для жертвоприношения, благодарственное приношение Господу, чтобы получить больше явления чудес и знамения Его. Потому что тот место, которое мы читали в Левитах, вы помните, мы читали Левит? Кто хочет, может открыть еще. Это Левит, 7 глава, 11-12 стихи. Там вы обнаружите, что после того, как люди приносят жертвы, благодарственные жертвы Господу, что это благодарственная жертва всегда идет вместе с другой жертвой, которая называется жертва мира, жертва покоя, жертва мира. Давайте посмотрим Левит 7:11. Вот закон о жертве мирной, который приносят Господу. Если кто благодарность приносит ее, видите, то благодарность приносит ее. Это вместе одно понятие. Жертвы мирной и жертвы благодарственной. Это то же самое. И что это дает нам? Мирные жертвы, это само говорит о себе. Когда вы приносите жертвы благодарности Господу, это застраховывает вас и дает вам мир, чтобы вы имели после этого чуда, или после этого события, или после того, что вы просите, чтобы у вас был мир, чтобы об этом проблеме уже не беспокоились никогда. Скажите кто-нибудь, жертва мирная. Жертва мирная. Это есть то, что дает благодарное сердце. Это обеспечивает нам, не надо повторять, это обеспечивает нам мир, который уму не постигает. Мир, который уму не постигает. То есть божественный мир. Потрясающий Бог, правда ли? Потрясающий Бог. Давайте мы все будем благодарить Господа еще. Давайте стараемся. Всякий, кто благодарит Господа, благодарите Его, я хочу помолиться, чтобы Он усовершенствовал того, что Он уже начал для вас. Может быть, Бог прямо сейчас говорит кому-то из вас, какую жертву вы будете принести Ему. Может быть, наоборот, Бог уже вам говорит, что действительно делать, чтобы благодарить. То, что вы хотите. Вы можете просто, поговорить с Богом или просить у Бога, что Господь, да, я буду благодарить Тебя за Твое чудо, чтобы получить большего чуда, чтобы получить усовершенствование этого чуда, чтобы получить безопасное страхование, чтобы получить Твой мир, Господь, чтобы получить, Господь, Твою безопасность, и, Господь, чтобы не прекратилось чудеса в моей жизни. Просто доверяйтесь Господу. Мой Бог, во имя Иисуса, я простираю мои руки к моим братьям и сестрам. Они благодарны за Твои чудеса в нашей жизни. Господь, мы не забудем Твои чудеса. Мы не забудем о Твоих благих делах. Не будем даже заводить все в тетрадки. Будем благодарить Тебя, что Ты посещаешь нас. Господь, за благодарение Ты даешь еще больше чудеса. Ты посещаешь еще больше. И я, Господь, молюсь за моих братьев и сестер. Я молюсь, Господь, чтобы Твое чудо умножилось в их жизни. Чтобы, Господь, не прекратилось Твоих благих дел. Во имя Иисуса я запрещаю всякое дело дьявола в вашей жизни. Я разрушаю пожирающих. Я разрушаю дьявола и все его бесов. Я молюсь, Господь, чтобы начались новые уровни, новый поток силы Божьей, поток Божьей благости, поток Божьего благоволения в жизни каждого во имя Иисуса. И Господь, по мере того, как мы будем приносить жертвы благодарственные, я молюсь, чтобы Ты умножил наши чудеса, чтобы Ты дал нам мир, Господь, чтобы Ты дал нам благоволение Твое, чтобы Ты восстанавливал наши жизни, наши семьи, наши работы, имя Иисуса, наше здоровье, во имя Иисуса Христа.
Господь, я благодарю Тебя, что Ты прикасаешься ко всем Твоим детям прямо сейчас. Ты прикасаешься к каждому человеку. Ты уменьшаешь наши трудности. Ты разрешаешь все обстоятельства. И, Господь, поднимаешь нас выше нашего ожидания. Мы благодарим, мы верим в Тебя, мы славим Тебя. Господь, мы отдаем себя в Твои руки сегодня. Охрани каждого, защити каждого, возьми каждого в Твои руки. И, Господь, дай нам видеть больше Твоей славы. Господь, дай нам жить в Твоем изобилии. Изобилие Твоего посещения. Изобилие Твоего чудеса. Именем Иисуса Христа я славлю, я благодарю и поклоню Тебя за каждого человека. Господь, мы примем Твою мантию, Твое помазание, Твою защиту, Твою покров сегодняшнего дня. Слава Тебе, что мы спасены. Мы славим и благодарим Тебя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Братья и сестры, мы будем петь какую-то песню благодарности. Подождите. Повторите за мной молитву, пожалуйста. Все. И те, которые здесь, и те, которые в зале. Мы будем повторять эту молитву за мной. И будем просто петь одну песню вместе благодарственной. У нас еще есть время. Будем просто благодарить Господа. Хорошо? От всего сердца за все, что Он сделал для нас. Но сначала повторите за мной молитву. Господь, Ты спас меня. Я не мог себя спасти. Я не мог себя спасти. Ты умер за меня. Ты отдал свою жизнь за меня. Самое дорогое Ты дал мне. Ты омыл меня своей кровью. Ты дал мне будущность. Ты дал мне будущность. Ты написал мое имя в книге жизни. Я больше не умру. Я иду на небо. Я благодарю Тебя. Спасибо за спасение. Я приношу Тебе жертвы благодарения. За то, что Ты нашел меня в этом мире. За то, что Ты нашел мою семью в этом мире. О, Боже, спасибо Тебе. Я не забуду о Твоих чудесах. Я не забуду о Твоих чудесах, Боже. Я не прекращу благодарить Тебя. Я не перестану славить Тебя, Господь. Я буду всегда благодарить и приносить Тебе жертву благодарения. За то, что Ты нашел меня. И за все другие чудеса, которые Ты сделал для меня. За то, что, Господь, Ты исцеляешь мою плоть. За то, что, Господь, Ты защищаешь меня. За то, что, Господь, Ты благословляешь меня. Я так благодарен. Прославим Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Дайте аплодисменты Иисусу.